Наши самые замечательные, добрые, милые, нежные, в меру строгие. Мы вас очень сильно любим, желаем вам всего самого-самого замечательного. Ну и чтобы мы вас всегда радовали. Дорогие женщины, разрешите вас поздравить с наступившим прекрасным весенним праздником 8 марта. Пожелать вам успехов, удачи, солнца. Оставайтесь всегда такими же любимыми, жизнерадостными. Вы же наша опора, мы же без вас никуда. Поэтому, наверное, принося прекрасное в ту семейную жизнь, которую вы ведете, вы нас сподвигаете на те подвиги, которые мы совершаем для вас. И, пользуясь случаем, хотел бы поздравить самую свою любимую женщину, свою маму, пожелать ей успехов, благополучия, удачи. Оставайся всегда такой веселой и жизнерадостной. Я равняюсь на тебя. Спасибо. Уважаемые и милые женщины нашего замечательного города Электрогорска, разрешите от всей души поздравить вас с наступающим праздником 8 марта. Этот Международный женский день – лишний повод, наверное, сказать хорошие, добрые слова. Мы вас очень сильно любим. Дай Бог вам счастья семейного, личного, душевного. Всего вам всего хорошего, всех благ. С праздником, дорогие женщины! Поздравляем всех женщин с 8 марта, с праздником счастья, здоровья и любви. С папой мы давно решили маму в праздник удивить. Мыли, гладили, варили и, конечно, удивили. Что об этом говорить? Мама похвалила нас. И уборкой занялась. Поздравляю наших женщин, девочек, жен, матерей, дочерей с этим весенним женским праздником. Счастья, здоровья, любви и всего самого-самого лучшего. Дорогие женщины, в этот прекрасный праздничный день поздравляю вас с праздником 8 марта, Международным женским днем. Желаю вам всем быть такими же красивыми, обаятельными, привлекательными. Вы наша надежда и опора. Все, что мы с вами делаем в городе для наших дорогих жителей, для наших ветеранов, для наших детей, все это делаем мы благодаря вашей поддержке, вашей помощи и, конечно же, вашим стараниям. Дорогие женщины, поздравляю вас с праздником весны и цветов. С 8 марта желаю вам счастья, любви, мира и благополучия, солнечной погоды и отличного настроения.